Чё? Ты смотрел фильм «Женщина-кошка»? Какой? «Женщина-кошка». Смотрел. А что? А хочешь пообщаться с настоящей женщиной-кошкой? Ну, я с любой женщиной хочу пообщаться. А что? Ну тогда встречай. Ну тогда встречаю. Здравствуй, Наташа. Здравствуйте. Начнем с вопроса, почему Ирбис? Ну, я с детства очень люблю кошек, вообще фанат их на самом деле. И нужно было придумать что-нибудь такое кошачье и агрессивное одновременно. Ну, так как все вот эти пантеры, все уже разобрали давно. Вот. С тренером вот придумали такое. Осталась еще Росомаха, кто там, Львица. Ну, росомаха не совсем кошачий, конечно. Но, тем не менее, это опасное животное. Я никогда не был на ринге и вообще не участвовал в спарринге, даже перчатки просто так примерял, ну, не ради, скажем так, спортивного интереса. Почему именно ММА? Тоже это все с детства идет. Всегда любила драться, любила смотреть фильмы вот такие на тему боевых искусств. И всегда искала какую-либо секцию, чтобы можно было этим заниматься как-то уже более профессионально. То есть не просто там пойти и кулаками помахать, а именно что-то уметь уже конкретное. Вот. Долго-долго искала, и вот и однажды нашла именно идеальный для себя вариант. Клуб Жилкина Андрея Сергеевича, территория. И тогда он еще назывался «Орел». И с тех пор уже там занимаюсь, и только вот в этом месте, и все. Что значит для тебя единоборство? Вообще, как у такой красивой девушки выбор пал именно на ММА? И что родители вообще сказали? Как они отнеслись? Ну, так как я занимаюсь уже достаточно долгое время, то для меня единоборство — это уже практически жизнь целая. То есть я практически все время провожу в зале, и тренировки у меня каждый день. Поэтому я уже, наверное, не смогу себе представить жизнь без этого. Родители меня поддерживали всегда. Папа спрашивает каждый раз, когда у меня будут соревнования, как идет подготовка, как у меня с весом дела и так далее. То есть против никогда никто не был. То есть для тебя, получается, спорт — это профессия уже? Или это хобби? Или призвание? Ну, уже профессия, потому что я выступаю как профессиональный боец, да, и еще тренирую. То есть у меня своя группа для девушек именно, единоборства. И поэтому теперь это уже, как это сказать, никак не отвертишься. Много у нас девушек, занимающихся таким спортом? Пока не очень много, потому что, наверное, многие боятся этого. Боятся, что какую-то травму получат или просто саму боль боятся. Но мои тренировки строятся так, что идет от самого начального уровня до постепенно наращивается темп. То есть все какие-то травмирующие элементы, они исключены практически. То есть в октагон на первом занятии никто не бросает? Нет, конечно. Как в Спарте там, если выжила, значит мы тебя берем в школу. Понятно. Многие приходят на обучение единоборствам чисто для себя. Немногие потом через несколько лет ломают носы чемпионкам Азии. Скажи, как началась твоя спортивная карьера? Началась она так же, как я говорила, уже с простого случайного объявления в университете, которое я увидела на перемене. Пришла на тренировку, меня даже брать как-то не особо хотели вначале. Но постепенно втянулась в процесс, практически сразу начала выступать на соревнованиях, буквально через 2 месяца уже.
И с тех пор вся деятельность не прекращается вообще. Мгм. Родители не пытались тебя отдать в танцы? Нет, они с самого начала знали, что я там долго не задержусь. Пыталась ходить даже в художественную школу, но тоже не то. Хоть и рисовать себя я тоже любила. Поэтому только единоборство. Мы все являемся отъемлемыми фанатами единоборств, и видя человека перед рингом, то есть перед соревнованием, возникает мысль, о чем думает человек, вот когда он стоит уже в октагоне или на ринге перед самим соревнованием. Ну, вообще, конечно, не стоит слишком много вот думать именно о самом бое, потому что начинаешь перегорать постепенно и эмоционально, и вообще психологически тоже. Поэтому я стараюсь настроиться, не думать о том, как этот бой пройдет вообще, а стараюсь просто, может быть, уровень агрессии немножко поднять. Смотрю специально ролики с боями UFC, например, где со своими любимыми бойцами. Вот. И поэтому стараюсь внутренне собраться, думать только вот о действии, которое будет через секунду, не стараться планировать что-то прям наперед полностью. И к тому же всегда есть тренер, который сидит в углу и подсказывает. То есть в основном всем боем управляет именно тренер своими подсказками. То есть управляет как джойстиком в компьютерной игре бойцом. И поэтому я полностью доверяю своему тренеру и мозг стараюсь выключить. Мы сейчас плавно перетекаем в следующий вопрос. Ты, значит, отключаешь голову и включаешь такого холодного берсеркера и идешь уничтожать. Вот именно, что берсерк как раз-таки не нужно, наверное, включать иногда, потому что начинаешь зарубаться и пропускаешь лишние удары, и начинаешь какие-то глупые вещи делать, ошибки совершать. Поэтому просто стараюсь больше слушать именно. Слушать и делать то, что мне именно говорит тренер. Ну и стараюсь, соответственно, реализовать план на бой, который мы до этого уже как-то продумали. Потому что к каждому противнику мы готовимся индивидуально. То есть разбираем его бои, разбираем, какие основные приемы делает этот человек в своих поединках. И как бы готовимся, соответственно, именно под него. Разрабатываете стратегию Да, определенную, да. какие там сильные стороны, слабые у него. Да, и стараемся что-то новое добавлять и к себе, потому что каждый бой, на каждый бой нужно выходить другим человеком. Если постоянно выходить с одной и той же подготовкой, то тебя точно так же разберут, потому что видео все есть в интернете, то есть и мои бои смотрят мои противники, также Угадывать готовятся. уже будут все твои Да, удары? Да. Понятно. Ну тут, да, действительно индивидуальной работы, наверное, очень много. Очень особенно много. перед каждым боем. Да. Мы не можем упустить момент и узнать мысли победителя. Что приходит, что вообще в твоей голове творится, когда ты понимаешь, что на ринге поднимают твою руку, и ты победитель. Это, наверное, самое лучшее чувство, которое вообще может испытывать какой-либо спортсмен в любом виде спорта вообще. Потому что вся подготовка, все вот эти силы были потрачены не зря. То есть ты полностью выплеснулся и сделал все, что мог. И победил, значит, ты лучший. Что может быть лучше этого самого осознания, что ты лучший. Поэтому этот момент вообще, ради него стоит жить, наверное. Я вот смотрю, у тебя улыбка сразу. Ну, я просто вспоминаю, как это бывает. То есть не только для тебя это важно, но и тренер тоже чувствует, наверное, еще больше. Группа поддержки, семья, наверное, родня тоже. Да, конечно. И в этот момент прям просто пик ликования, наверное, всего существа. Какие эмоции вот в случае поражения? То есть на тебе сразу ставится крест, тебя отправляют на скамью запасных, либо вы начинаете это подстегивать и начинаете более усиленно тренироваться? Вообще, конечно, поражение очень сильно влияет в эмоциональном плане, то есть можно впасть в депрессию, там, уйти в запой, ну, не знаю, грубо говоря. Но вообще, конечно, каждое поражение — это какой-то урок, как бы это банально не звучало, но из каждого вот такого момента нужно извлечь что-то для себя, то есть найти свои слабые стороны, над которыми стоит поработать, и как бы тренироваться еще более усердно, чтобы все вот это искоренить из себя. Ну, это тоже, конечно, требует каких-то особых моральных сил, потому что на самом деле это сильно подкашивает, особенно если ты реально очень хорошо готовился и проиграл. Поэтому нужно это готовить тебя не только в физическом плане, но еще и в психологическом, то есть ты становишься сильнее в любом случае.
Но мне кажется, все равно без поражений никак не обойтись в мире спорта. Ну да, есть, конечно, особые случаи, типа Флойда Мейвезера, которые идут без поражений уже много лет, но все-таки это достаточно такое... Неприятная, Да. да, страна. Наташа, у нас сейчас рубрика Good Man. Представь 3 самых крутых мужиков, по твоему мнению, абсолютно любых профессий. Может быть, певец, актер, не связанных со спортом. И почему ты так считаешь? Ну, первый, кого я хочу назвать, это один из моих любимых певцов, Честер Беннингтон, вокалист Linkin Park, который недавно скончался. Ну, Вообще, почему я хочу именно его назвать? Ага. Именно его творчество привело меня, допустим, вот к моему миру сознания, например, в плане того, что я стала слушать такую музыку. Его тексты были вообще очень близки мне всегда. Я покупала кассеты, тогда еще были аудиокассеты, тогда еще даже дисков не было, когда я начала его слушать. И потом я начала узнавать его как человека, читать его интервью и так далее, и поняла, что он действительно очень близок мне по духу. Вот. А второй человек, тоже певец, это тоже солист группы Люман, тоже русская группа, Рустем Булатов. Нравится его дух, очень чистый человек, который именно не ради денег все это делает, а чтобы ради мир искусства. стал лучше, да. Вот. И третий, наверное, назову писателей, точнее, братья Стругацкие. Люблю их книги, особенно «Пикник на обочине». И нравится именно то, что какие вопросы они раскрывают в своих книгах. Не просто пишут какую-то фантастику, чтобы людей позабавить, а именно ставят философские вопросы в своих произведениях. Люблю именно то, что такие произведения, где есть какое-то двойное дно. То есть не просто читаешь и, почитала, выкинула книжку, а именно потом заставляет тебя думать кучу-кучу времени над этим. Снятся сны такие с этими Оставляют героями. осадок такой, да? Да. Этот вопрос мы уже задавали Андрею Жилкину на прошлой неделе, но тем не менее хочется услышать мнение девушки-бойца. Вот представь ситуацию, ты выходишь на ринг, с кем бы ты предпочла драться? С 2 соперниками легче на 15 килограмм тебя, либо с одним, но на 20 килограмм тяжелее тебя? Наверное, лучше выбрать 2 человек, которые легче, потому что я дралась на улице. И знаю, что когда вроде у тебя выходит какой-то здоровый мужик, например, он тебя реально может одним ударом просто выключить. А когда бегают 2 какие-то маленькие шавки, их можно погонять, их можно реально, как сказать... Ну, их же 2, один, например, там сзади может атаковать. Я просто знаю, как работать с людьми с разными весовыми категориями, потому что когда человек может быть и не такой техничный, но тяжелый, все равно его удары чувствуются очень сильно, и из-за того, что ты чувствуешь силу в ударах, у тебя какая-то внутренняя скованность появляется, какой-то инстинкт самосохранения, что ли, и зажимаешься сам. А когда чувствуешь, что противник тебе урон нанести не может, то уже действуешь расслабленно, соответственно, более умело, так сказать. Противник чувствует твою уверенность. Да и сам он тоже начинает зажиматься. И уже начинает, пожалуй, я в другое место пройду. Не хотела я в библиотеку идти. Понятно. Есть ли какой-то спортсмен, который тебя вдохновляет, на которого ты ориентируешься? Да. Кто это? Про Федора Емельяненко говорить, конечно, не буду, потому что слишком банально. Все спортсмены и бойцы его обожают. Для меня самый лучший боец и кумир — это Жозе Альдо, бразильский боец, бывший чемпион UFC, который, к сожалению, потерял свой титул в бое с Конором Макгрегором. Но он очень техничный и реально боец. Чувствуется не просто какая-то там отточенность действий, но именно дух побеждать, вот его агрессия какая-то такая, звериная напористость в боях. Мне это очень нравится, и стараюсь подражать ему в этом плане. И, как сказать, он
мастер во всем, то есть и в ударной технике, и в борьбе, что очень важно для бойцов смешанного стиля. Мгм. Потому что многие бывают так, что акцентируются либо на ударной технике, либо на борьбе, а смешивать толком-то никто особо не умеет. Мгм. А он именно такой человек, который по-настоящему боец смешанных единоборств. То есть ты, похоже, его бои смотришь перед выходом, да? на Да, ринг? да. Он очень здорово вырубает своих противников, размазывает им лица в кровь, и это очень заряжает перед боем. Есть такой странный элемент в единоборствах, так называемый трэш-токинг, особенно в крутых промоушенах. Как ты к нему относишься? Доводилось ли тебе участвовать в чем-то подобном? На самом деле трэш-токинг мне вообще очень-очень сильно не нравится. Он стал, к сожалению, модным и достаточно неотъемлемой частью пиара, что вообще напрягает очень сильно. Мгм. Потому что, не знаю, поливать друг друга грязью перед боем, это, конечно, может избить твоего соперника, там, заставить его тебя бояться чуть больше, но мне кажется, все мы спортсмены, то есть готовимся одинаково, вкладываем какие-то усилия и считать себя лучше кого-то, когда ты еще даже не вышел с ним на ринг и не попробовал как-то сразиться с ним. Я считаю, что это как-то низко и достаточно мерзко. Мгм. Но сейчас без этого очень тяжело продвигать бои, поэтому очень часто какие-то организаторы турниров просят именно делать такие интервью, чтобы включать в них элементы именно черного пиара, что-то сказать такое едкое, чтобы вызвать интерес зрителей. И мне не нравится то, что сейчас зрителей привлекает именно вот это выяснение отношений больше привлекает, чем реальное соревнование между двумя спортсменами именно в плане выяснения, кто лучше, в плане навыков, а не в плане чесания языками. То есть сейчас публика уже диктует спортсменам, да, чем заниматься на ринге? Да, сейчас именно многие турниры по ММА это просто шоу какое-то. Во многих промоушенах даже между боями, там, не знаю, устраивают какие-то театральные представления, певцов, не знаю, приглашают. Не знаю, это не для меня. Может быть, я каких-то таких более консервативных взглядов на соревнования, но мне это очень не нравится. Вообще, вот тебе лично как мешает вот эта пиар-шумиха вокруг ринга? То есть, как для тебя лично это какое-то оказывает психологическое давление, влияние? Или ты все-таки с холодной головой, несмотря на все заявления, выходишь? Я всегда стараюсь очень серьезно ко всем своим поединкам подходить, поэтому лишняя вот эта какая-то шумиха вокруг, это действительно сбивает с толку. Но постепенно, когда все больше и больше турниров такие проводятся, привыкаешь ко всему, поэтому стараюсь не обращать внимания, например, на некоторые элементы, стараюсь в интернете не читать какие-то комментарии. То есть больше сконцентрируюсь именно на своем выступлении. То есть не настраиваться на ненужный негатив, да? Да. Понятно. Есть какая-то конечная точка в спорте, дойдя до которой ты поймешь, что вот моя спортивная карьера окончена, дальше я буду заниматься чем-то другим. Ну и вообще, сколько ты себя видишь в спорте? Сейчас, наверное, у всех бойцов ММА самая главная цель – это попасть в UFC. То есть попасть в UFC не просто провести там пару боев и вылететь, а именно дойти до пояса, стать чемпионом в своей весовой категории. И я думаю, это практически у всех основная цель и мечта такая. Может, у кого-то недостижимая, у кого-то более достижимая. Вот. Но тоже тут такой момент, что даже если ты получишь пояс, то тебе нужно его защитить. То есть тоже не конечная совсем точка. То есть нужно будет еще дальше развиваться, постоянно делать что-то, чтобы не потерять навыки, а наоборот становиться все лучше. Потому что все остальные бойцы тоже не стоят на месте, все развиваются, и если ты хоть на секунду почувствуешь себя лучше, чем другие, то тебя сразу же с этого пьедестала сметут. Сбросить просто. с этого Олимпа вниз? Да. И, я вообще себя вижу в ММА еще достаточно долгое время, потому что возраст у меня не особо такой большой. Пока будет позволять здоровье, я буду выступать.
Тебя можно охарактеризовать как человека, который относится очень уважительно к тренировкам, дисциплинированно, не пропускает, либо ты даешь себе иногда какие-то поблажки? Я стараюсь тренировки не пропускать вообще, потому что реально серьезно очень к этому процессу отношусь. Ага. И знаю, что стоит чуть-чуть расслабиться и пропустить пару недель, то все, ты теряешь и в скорости, и в реакции, глаза начинают закрываться в какой-то момент, выносливость теряется, особенно если все эти 2 недели, которые пропускала, там, пил, курил. Поэтому нужно придерживаться всегда вот именно своего какого-то графика, Ага. своего режима, чтобы оставаться в форме. Вот. И да и просто как-то такого желания особо нет пропускать, потому что на тренировках я получаю удовольствие именно. Нет такого, что я заставляю себя ходить туда и выкладываться там. Нет. Ну, уже, как говорила, уже смысл жизни практически. Ну, пил, курил, ты, наверное, имел в виду пироженку и мороженку. Все-таки пил, курил, это вообще, наверное, не допускается в спорте. Ну, Тем более пироженки, в мороженки я профессиональном. люблю, да. Не бывает там даже дня, там, блин, почувствую я сегодня себя девушкой, съем мороженку, не пойду никуда, нет? Ну, я сначала съем мороженку, потом пойду на тренировку. Что касается поблажек, вот между тренировками, между мужской тренировкой и женской тренировкой, есть ли какие-то различия? Ну, у нас, в нашем клубе, у нас абсолютно нет никаких различий. То есть выкладываемся все одинаково. Ага. Ну, тоже зависит от человека. То есть неважно, какого ты пола, бывает, что и парни очень сильно себя жалеют, не меньше, чем какие-нибудь, не знаю, там, гламурные девочки. Чуть ли не ноготь сломал и уже начинает паниковать. Поэтому все выкладываются на 100%, потому что этого требует наш тренер. У нас в клубе четкое правило выкладываться на 100%. Если ты этого не делаешь, то ты постепенно из этого процесса тренировочного вылетаешь автоматически. То есть ты не будешь успевать за всеми остальными. Ну, я, соответственно, всегда делаю все, что делают и представители мужского пола у нас, и стараюсь чуть получше, чем они это все выполнять. А что, есть такие девушки, которые приходят вам ломать ногти? Ну, Или девушка всегда остается девушкой? не знаю, тоже, наверное, от человека зависит. Какие различия в отношениях к девушкам между российскими и зарубежными залами? Судя по моему опыту, Мгм. во многих залах к девушкам относятся достаточно так, ну, несерьезно, потому что мало кто именно реально отдается тренировкам. То есть бывает, что приходят ради интереса посмотреть, что это такое, там, или просто мода такая, например. Это мы сейчас про наши залы говорим или Да, про зарубежные? про наши именно. Ага. А в Америке или там где-то в каких-то других странах, я думаю, что там все это более распространено, и поэтому там больше именно таких спортсменок, которые реально готовятся к серьезным соревнованиям, поэтому, соответственно, и тренера к ним относятся тоже более серьезно. То есть готовят их прям вот как профессионалов тоже к То есть этому. там не кажется, там, что дикостью девушка вышла на ринг? Да, это уже давно не новое все, поэтому спокойно к этому относятся. А у нас еще такого нет. У нас даже в любительском ММА до сих пор не разрешили женщин, хотя по профессионалам выступает достаточно большое количество девушек. И поэтому, когда в зал приходит девчонка какая-нибудь, к ней долгое время приглядывается, будет ли она вообще способна продолжать дальше, Зачем стоит ли пришла? на нее вообще время тратить. Сейчас мы попробуем поговорить о твоем тренировочном лагере. Ну, не раскрывая секретов, можешь нам рассказать, как твой день проходит? Тренировок именно. У нас тренировки проходят каждый день по 2 раза, то есть с утра и вечером. Утренние тренировки у нас в более таком индивидуальном порядке. Мы готовимся именно под конкретного противника, разбираем его сильные и слабые стороны, готовим тактику, плюс какие-то свои элементы нарабатываем новые. Вечером тренировки проходят в группе с остальными ребятами. Там у нас уже больше спаррингов, больше тренировок на выносливость. И вот так вот это все чередуется каждый день, пока не подходим именно к финишной прямой. Там уже у нас
немножко сокращается темп, чуть более все полегче становится, чтобы можно было восстановиться перед боями. И уже за день за день до боя, там совсем легкие тренировочки. Чему ты уделяешь повышенное внимание в тренировках? Ну, так как у нас смешанные единоборства, нужно всему уделять внимание, и ударной технике, и борьбе. Сейчас я стараюсь больше борьбе уделять внимание, потому что чувствую, что это такая достаточно слабая моя сторона. Вот. И нужно какие-то пробелы заполнять постоянно, чтобы противники вот этими пробелами моими не пользовались в дальнейшем. Ну и, соответственно, нужно постоянно следить за своей выносливостью, потому что она падает очень быстро. Стоит чуть-чуть ослабить тренировки, все, опять начинаешь задыхаться. Все сразу сказывается, да? А с кем ты тренируешься обычно? У нас есть пару ребят хороших, которые тоже готовятся выступать по профессионалам. Это твои спарринг-партнеры, да, получается? Да. Они, конечно, весом побольше, чем я. Ну, так даже лучше, наверное, бывает. Так как-то на тяжелых противниках быстрее вырастаешь, наверное. Ну, в основном я тренируюсь с парнями. Девчонок у нас мало. А те, кто были, они уже практически завершили свою спортивную карьеру, ходят для поддержания формы. Сейчас у нас будет рубрика «Золотая рыбка». Представь, ты идешь по берегу, и вдруг выпрыгивает рыбка, ты ее, естественно, нокаутируешь быстро, и потом она говорит: пожалуйста, Наташа, я выполню 3 твои желания. Какие 3 твои желания будут? Много денег. Ладно. Так, хороший вопрос. Ну, так как моя основная цель — это именно развиваться как боец, я бы хотела попросить именно способность к регенерации, например. Как у Росомахи? Да, или какое-нибудь очень хорошее здоровье, потому что во время тренировок начинаешь подсаживаться, что-то болит постоянно, суставы начинают болеть. Вот, поэтому здоровье для спортсмена самое важное, я думаю. Второе, что бы я попросила, наверное, стать именно идеальным бойцом, полностью, без пробелов, с пушечным ударом, с феноменальной борьбой, чтобы уже действительно не было ни у кого сомнений в том, что вот лучший боец — это я. Ну, как бы тут первый из одного выходит. Если у тебя будет здоровье, ты будешь способен к регенерации. Не факт. Там еще ну ладно, какие-то давай. природные способности тоже должны. Пусть будет так. 3-е желание. Ну и 3-е, как в моей любимой книге «Пикник на обочине». Счастье для всех даром, пусть никто не уйдет обиженным. Счастье? Да. Наташ, ты говорила, что уже дралась на улице. Скажи, где ты как применяла свои бойцовские навыки и там защищая себя либо своих знакомых? Ну да, бывали ситуации, живу я в таком райончике достаточно опасном. Вот, и... Тебе еще там не все знают? Ну, это было давно. Сейчас, в последнее время такого Глупцы еще не знали. Ну, вот такие серьезные стычки были всего лишь пару раз, прям когда нужно было на самом деле хорошенько поставить человека на место. Вот. А так иногда бывает по мелочи, когда какой-нибудь пьяный подойдет, начнет пытаться показать, что он тут, припугнуть, не знаю. Вот, бывают такие люди. Тогда там достаточно всего лишь какого-нибудь одного движения, чтобы все, он отошел в стороночку. Понятно. Как тренер относится к таким вот Ну, так как ситуациям? эти драки не я инициирую, то есть я тут поделать ничего не могу, я же не могу руки за спину заложить и бейте меня, пожалуйста. Я не люблю, когда до меня докапываются, и даже когда какие-то... Когда кто-то в шутку это пытается сделать, у меня уже включается такой, как сказать, инстинкт. Я не собираюсь сдерживаться, когда кто-то на меня лезет. Понятно. Ну, в общем,
Шутки сейчас мы все опустим и перейдем к следующему вопросу. Отойдем немного от боев. У тебя есть какая-нибудь специальность? Ну, вообще, у меня высшее образование. Мгм. Я заканчивала ИНЯС, педагогического университета у нас. Ага. Вот, то есть я по специальности переводчик с иностранных языков. И также мы с тренером создали студию аэрографии Ага. несколько лет назад и занимались рисованием. Ага. Вот, то есть так-то выбор профессий, в принципе, есть, чем можно будет А, заняться. вот помимо художественной студии, работала где-нибудь переводчиком, то есть по профессии? Переводчиком я в основном занимаюсь письменным переводом, то есть мне Мгм. присылают иногда знакомые, и я делаю письменные переводы. А так, чтобы работать в какой-то организации официально, такого не было. Английский язык? Английский, да. Ну и немецкий был, но я его уже, наверное, забыла без практики. Кроме боевых видов спорта, что любишь смотреть в кино? То есть, ну, как зритель, ну, если, конечно, у тебя остается на это время. В кино Да. я очень люблю фильмы ужасов, Ага. но ни одного нормального фильма за последнее время я вот не видела. И я прям нахожусь в поисках идеального фильма ужасов, который реально можно испугаться. Но вот что-то такого в последнее время никто не снимает. Ага. Ну, ты как гурман фильмов ужасов, посоветуй какой-нибудь вот самый классный. Но меня не пугают такие классические приемы ужасов, когда кто-то выскакивает или какое-нибудь там чудовище вылезает. Ну, понятно, у Мне тебя больше, реакция. да, как-то психологический такой, психологическое нагнетание нравится. Мне один из таких фильмов — это «Ведьма из Блэр». Я Ага. знаю, что многие скажут, что это полная ерунда, но там есть такое что-то на подсознательном уровне, которое пугает. Такой же фильм есть еще «Дорога из желтого кирпича». Ага. Тоже не особо известный фильм, но... Это про Алису в стране чудес, Нет, по-моему, нет? это про пропавших людей. История похожа на историю о перевале Дятлова, там, где Ага. экспедиция пропала. Здесь тоже похожее что-то есть. Вот, когда есть в фильме какой-то элемент загадочности, когда до конца не знаешь, что происходит вообще на экране, что произойдет с персонажами, и до конца таки не узнаешь, остается просто додумывать для себя. Ага. И мозг придумывает намного все страшнее, чем может придумать человек, какой-то режиссер левый, Ага. который тебя не знает. Вот. Я люблю вот такие именно фильмы, которые заставляют еще после просмотра какое-то время анализировать то, что ты увидел. Сидите думать, что же там было? Да. Годзилла или Кинг-Конг? Знаешь, сейчас практически любой вид спорта – это как толчок в шоу-бизнесе. То есть, например, Конор Макгрегор сейчас шьет костюмы и снимается в сериалах. Там некоторые спортсмены становятся мэрами городов. У тебя есть какие-то вот такие желания чем-то заняться? Попробовать себя в чем-то еще? Вообще нет. Хотя постоянно заставляют, ну не заставляют, а предлагает, например, тренер там в каком-нибудь засветиться ролике там или еще что-нибудь сделать. Ну, не Ага. знаю, это вообще не мое, я не хочу этим заниматься. И даже если это добавит мне там какой-то популярности и так далее, я за этим не гонюсь, мне это не нужно. Я хочу развиваться как боец, а не как какой-то там, не знаю, Шоумен, шоумен. да. шоу-вумен. Ну, мне кажется, это каким-то позерством достаточно откровенным, поэтому, ну, не мое это. У каждого Ага. человека есть какие-то свои внутренние потребности, что ли, какая-то, не знаю, какие-то интересы. Ну, вот в сферу моих интересов всякое актерство не входит вообще никак. Сейчас видишь, как публика диктует. То есть рано или поздно, если ты пойдешь дальше, то придется этим заниматься. Не знаю, я не хочу, чтобы мне публика что-то По крайней мере, диктовала. чтобы было, что, чем ты любишь заниматься. Например, та же аэрография. Да, я знаю, что чтобы, не знаю, иметь какой-то заработок, нужно постоянно, чтобы быть востребованным, даже быть востребованным спортсменом, нужно где-то участвовать Ага. в каких-то реалити-шоу. Ну, блин, не знаю, это не мое. Но если нужно, то придется. Ага. Ну, все мы знаем, что на тренировке уходит очень много свободного времени. То есть, вернее, не свободного, а всего времени уходит на тренировки. У тебя вот остаются какие-то выходные. Как ты их проводишь? Да, выходные есть, особенно после соревновательный период, когда есть Ага. какое-то время, чтобы отдохнуть. Я провожу в основном с друзьями. У меня
есть круг друзей, с которыми я уже знакома много-много лет, и мы стараемся как-то походить по нашим старым местам, поностальгировать, как раньше хорошо все было. Вот. Еще есть такое направление, как фэнтезийные ролевые игры. Это не то, что многие думают. Это целые практически фестивали, куда люди выезжают в леса, шьют себе какие-то костюмы на заданную тему и по сюжету двигаются, которые придумывают мастера. И вот мне очень нравится вот это все движение, и я несколько лет уже выезжаю на такие игры. Сейчас уже намного реже, чем раньше. Чему посвящены? Там разные темы, но в основном фэнтези. То есть, ну, по книгам, по фильмам? По книгам, да, по играм. Вот, сюжетные линии там достаточно произвольные могут быть. Даже организаторы могут свое что-то придумать, вообще ни к чему не относящееся. Но это очень интересно, окунуться на пару дней в какой-то такой другой мир, почувствовать себя эльфом, орком или гоблином. Ну, я думаю, у тебя больше эльф подойдет. А я гоблином ездила, мне было вообще очень весело. Ну и как не спросить про планы на будущее? К чему ты будешь готовиться после турнира 20 октября? Я надеюсь, что будет какое-нибудь предложение, потому что обещали, что зимой, скорее всего, будет в Китае турнир. И я надеюсь, что меня туда пригласят, потому что с организаторами у нас были очень хорошие отношения после того, как я выиграла в Китае бой. Вот. И они достаточно долго уже обещали пригласить, но у меня не получалось приехать, потому что были травмы определенные. Вот. И я вот жду таких предложений именно, чтобы поехать куда-нибудь за границу, так сказать. За границу, да? Да, потому что в России выступать, конечно, хорошо, но веселее поехать куда-нибудь. Ну, надо пользоваться возможностью, Да. посмотреть мир, поколесить. Ну и напоследок, есть какие-нибудь пожелания нашей передачи, нашим телезрителям? Занимайтесь спортом, потому что одно дело постоянно относиться к своему организму как к какому-то мясному костюму и таскать его изо дня в день, а другое дело — это развиваться, становиться лучшей версией самого себя. Поэтому нельзя на чем-то останавливаться, нужно постоянно себя выходить за свои рамки, постоянно заставлять себя делать что-то, что ты не мог бы сделать вчера. Поэтому желаю всем найти свое призвание, свое любимое занятие, которому можно будет посвятить себя и заниматься этим в себе удовольствие. Ну а мы, в свою очередь, Наталья, желаем тебе больших, грандиозных, громадных, классных, колоссальных успехов в твоем виде спорта. Спасибо, что уделила нам время. Спасибо большое вам. С вами была программа «С кружкой у камина». До скорых встреч.